И всем привет, дорогие друзья, с вами Бустерсундра. И сегодня мы играем вот такую наркоманскую игру под названием Time Racer. Ладно, так, выберу. Вот это. В общем, суть этой игры в чем? Надо собирать вот таких вот всех вот слаймов, подваривают технологию портов на В общем, здесь надо собирать слаймов, продавать их в порт и зарабатывать деньги, открывать новые локации и собрать всех слаймов редких, неважно, насрать. Вот, и в общем, давай поехали. Я поехал, да. Сюда. Оп. Да полетайте сюда, о! Иди сюда! Забираем, иди сюда, да. Опа, разрушаем. И там горело. Вот, и здесь, короче, надо вот собирать вот этих вот дебилов, кормить их говном, чтобы они росли, и тебе вот позвали пить порт, и ты проходишь, он с тобой магазин, и кидаешь их туда, и он просто берешь и переезжаешь. Высохший риф, поздравляю, ура, мы здесь. Сколько это? Их можно выкидывать. Тут еще есть слаймы, которые разнообразны, то есть они видят одно, есть едят только мясо, это курицы, которые там ставят. Видите, что все тут слаймы, порядки. И они еще могут эволюционировать вот такой. Ага. О. Ну что-то полезное. Это вкусная, вкусная еда. Ура! Такая еда. Фрукты, овощи, курица идет на корм слаймом. О, здорово! Птички, есть птички, да. И гнезда видов. Нормально! Слаймовый дрожь. Ты хреново видно, там все посмотрел. Это... Нет, не надо! Он силен. Грибы! Давай. Я охренел! Пошел отсюда! Кто покакал? Нормально. Чувак, я тебе вернусь с новыми фруктами и тебя закормлю. Ну вы вернешь, я тут не срал уже. Эх ты. О, здорово, ты что? Ой, количество. Эти слайды
Восстали! О, ты здесь. Вся пещера системная была заблокирована бал. Когда я ее открыл, может потому ребята тут в глубине такие хмурые. Им уже давненько нечем перекусить. Как бы то ни было, уж постарайся, чтобы источником перекуса не стал твой собственный филей. Захвати с собой еды, чтобы успокоить их. Ладно, ребят. А меня что-то пожирать будет. Ладно, ребят. Это кто там? Это кто там? Отвяжи! Отвяжи! Это кто? Это ты что за чудо такое? Здорово. Ты что? Прикалываешься? Я там что-то... Это кто? Это как... Это коты! Коты! Я тебя как-то... Атакуай! Охренела! Охренела, говно! Морковь! Моя морковка! О, моя морковка! Это что? Это что такое? Это кто такой? Нет. Каменистая шкура. Ладно. Каменистый толик. Остальные. Так, еда у меня в принципе с собой есть. Я хочу ходить в эту пещеру. А здесь вот. Нормально. Детки мои. Ты ребятам здорово. Это зачем вы стоите? На, говорю, бери. Захавай. Захавай, говорю. Я не жую. Я их посмотрел. И там не дадут им награду. Молодец. Какой задник это? Неважно, но здесь есть дверь. Оба необходимо. Хорошо. А ты всех усмотрел? Вот, ребят, теперь полно тут еды, вы не будете никогда больше сердитыми, пока. Я сюда не успеем побыть ходить. Так, там будет интересно и много всего. Ладно, все, пока. Потом ладно. Ты охренел! Помой. Да. Отлично.
ничего не хавать не нужно. Ровары. Здорово. О, зазрели. Вот. Куда, Лёш? А он будет двор, да? Я все равно его накормлю. В этой серии, ребят, мы его накормим. Обязательно, я вам это обещаю. О, Толик, да. Пошли. Я иду домой. Куркурица, пока. Я Толика не кормлю. Куркурица, ты будешь накормить меня. Это мне интересно, ребят. Вот на. Все. А, это что будет? Я пока не знаю. Я здесь хочу его накормить. Я не закончу, ребят, серию, пока не накормлю его, не знаю, что не будет. Просто он вообще распидорает, что он не врет. А может я его буду просто... Так, эти творки, ягоды, полез. Тут еще можно, кстати, не сметло сделать очень вот так. Так, сколько вокруг все, я все время кормлю ребята, я скоро готова тут еще можно покупать для себя разные прибамбаски и разблокировать такие лока. В этой серии я его собираюсь накормить. Я тебя накормлю! Что с ним? О! Ура, здорово! Вот, закрываем! Вон ключ, ключ, Одиша. А ты будешь все сдохнуть? Поверь. Я потом как-то проверю, но там вот было вот интересно очень вот Луис Маков, да? Я думаю. Это кто такой? О, мой Варга, нет отсюда. Кто? Ты где? Ой, где он? Где он пропал? Где? Чувак, движемся обратно, удори, абракадабра! Добрый. Нет, иди сюда! Сюда! Карьер Индиго. Что здесь интересно? Суицид. Что это? Ага. Кто захотел бы остановить? Кому интересно? О! Нет! Это кто? Это кто такой интересный? Борец! Он не нужен! Неси, вали отсюда! Ты что такой?
такой? И за пулемету просто. Это кто такой? Это Жирдяй. Вот. Да, ребята, очень интересно с ними поиграть. Что? Ребят, просто смотрите, насколько эта карта огромная. О, Господи. А там что? Я домой. А здесь? Ну-ка. Ты кто такой? Радиоактивный. Я хочу себе. Это что такое в смысле? А, не говори! Вот. Радиоактивный. А я возьму. Нет, говно! Да! Как вперед еще! Вообще! Ларго? Прощай! Выпусти! Ваши старать! Радиоактивный порт. Окей. Ладно. Ой, ты кто такой? Не заплаю. Я забрел такое место. Кто стрелял? Я боюсь таких звуков. А там что? Нифига себе там радиоактивный. Ой, ладно, ребят, мне так там следует заканчивать. С вами был Юля. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Не забывайте писать свои радости, комментарии со смайликами. Репостите видео ВКонтакте. На с вами был Юля. Всем удачи, всем пока.